прошлом видео я говорил, то есть обещал, что буду разбирать двигатель и найти причину и рассказать и вам, в чем была причина стука в двигателе. В прошлом видео, перед тем, как разобрать двигатель, я думал, что это вкладыш шатуна, но нет. Вот, разобрали, сняли башку двигателя, головку сняли, посмотрели. Вот перед тем, как разбирать и снять башку двигателя, снял снизу поддон. Кто разбирал Ford Transit, знает, что если снять поддон металлический, то прямой доступ к шатунам очень неудобный, особенно на четвертом. Это вообще практически только со стороны таксоферка можно как-то его дергать и все. Ну, так я их дергал туда-сюда, вроде бы ничего, вроде бы не был похож на шатун. Когда крутил двигатель, я слышал, что этот стук слышен где-то на третьем или на четвертом цилиндре. Ну, короче, разобрал, что тут играться. Ford 2012 года, 2.2 дизель. Короче, разобрали, сняли головку. И уже ответ на вопрос, где стучит, уже нашли. Третий цилиндр. Если видно, то разломалась втулка шатуна. Вот так она. Вот так она выглядит. Разбитая втулка внутри. Вот. И от того, что разбился втулка, чуть-чуть ломал и поршень. Пойдем проверить уже и сам поршень. И не думаю, что палец, то есть не палец, а шатун. Не думаю, что шатун он остался в живой. Думаю, что его, скорее всего, будет необходимость поменять. Вот. Так что вот так, ребята. Нашли мы это самое стук на третьем цилиндре на втулку шатуна. Втулку шатуна. Я с этим двигателем не особо встречался. Имел честь поменять ГРМ. Ну так. Цепь, ремень ГРМ, там башку. Это самое. Но в моей практике на Ford Transit не было случая, вот чтобы пришел человек ко мне насчет сломанной втулки в шатуна. Вот так. Короче, я чуть-чуть поинтересовался у ребят, которые больше занимаются этим двигателем. Они говорят, что у них на Ford это болезнь их, что втулка шатуна, она разбивается. И чаще всего я смотрел на вкладыши хорошие, нормальные. Ну вот, это их не болезнь. Ребята говорят, что сломается втулка шатуна. Вот. Он даже снял с руками. С рук снялся этот, то, что остался от втулки. Вот. Интересно, на этой втулке даже написано, что она по Форду. По Ford, не знаю, видите, ребята, не видите.
вот здесь. Ну, я с телефона делаю видео и не видно особенно. Короче, по ходу дела, втулка фордовская, скорее всего, она еще родная, скорее всего. Посмотрим, что дальше скажут ребята, которым я все отвезу, проверить все. Буду снять и дальше весь блок, буду снять все шатуны, проверить всех. Кто-то меняет только один шатун и все. То есть даже не проверяет остальных шатунов. Раз что разобрал, снял до этого этапа, я думаю, что логично чуть-чуть еще поработаем, но сделать человеку, чтобы были уверены, что если это их не причина, что сделать так, что все втулки были в хорошем состоянии. Я искал причины, от чего их не это болезни, что разбиваются втулки шатуна. Кто-то говорит, что большая нагрузка, кто-то говорит, что не доходит нормально масло до них. Есть и другие причины, например, то есть нагрузка, нехватка масла, зазоры, вот, зазоры, тепловые, это самое, надо ставить тепловые зазоры, все, чтобы, когда именно греется, не сломался, не клинил, скорее всего, палец на втулку, или палец, скорее всего, клинит в поршня. И вот много что. Еще, вот именно на эту машину, я заметил, что, короче, ставил 2 отвертки на коленвале. И заметил, что осевой люфт на коленвале заметно большой. То есть там полмесяца, скорее всего, их уже нету. И когда нажимаем педаль сцепления, то автоматически коленвал едет в сторону ГРМ. Отпускаем, он опять обратно. То есть он гуляет туда-сюда. Да? Налево-направо. Особенно он сильно едет в сторону ГРМ, когда мы нажимаем сцепление. Поэтому, когда делаем двигатель, не забываем сделать по минимально люфт, если по возможности, по минимально сделать люфт, или чтобы вообще он не был. Это очень хорошо было бы. На коленвале, да, по осевой части, насчет полумесяца. Ставить так, чтобы не было этот. Я думаю, что одна из причин, что сломаются эти втульки, это изнашивается полумесяца, и шатун работает чуть-чуть в уклоне, да? Я думаю, что он чуть-чуть работает в уклоне, и этого тоже может быть причина износа втулки шатуна. Вот так. Если есть еще какие-то варианты, то, пожалуйста, делитесь опытами вашими. И так мы будем все знать, получше делать ремонт двигателя и так далее. Но, то есть, вот эти есть пару причин. Нехватка зазора между втулкой и палецом и поршнем. Нехватка зазора, нехватка смазки масла, нагрузка на двигатель. И вот эти полумесяца, которые делают так, чтобы коленвал работал ровно, не катался по осевой. Это самое. Так что, и если втулки ремонтируются,
то это уже зависит от тех, кто их ремонтирует, как их ремонтирует, как ставит эти зазоры. Если не ставить зазоры в норме, как по допуску, то всякое можно случиться. Вот, например, у меня сейчас в руке есть шатун от прошлого Mercedes 646, который я поменял шатун и один поршень поменял. Так велел хозяин, поменять только так и все. То есть не разбирали до конца, не шлифанули, ничего, просто так ставили. Вот на этот Mercedes тогда биение после капремонта в моем прошлом видео есть, я говорила насчет этого. Било очень самое мощное биение было на юбке поршня. Вот. Поршни были там старые. Те, которые проверяли в сервисе, там говорили, что можно ставить их обратно. Мы ставили. Особенно не проверяли. И после там, пару кругов начало биение. Вот тогда, когда мы разбирали, видели, что был износ юбки поршня. И еще что мы заметили, что втулка переворачивался а здесь они были, то есть меняли их, да, меняли. И вот, видите, как она проворачивалась. Вот так она проворачивался. То есть здесь я предполагаю, что изначально не дали тепловой зазор, скорее всего, и она проворачивался. Ну, этот шатун катался очень мало, то есть пару кругов сделал и все, пока выявили причину. То есть разбирали двигатели и выявили причину. И, кстати, этот двигатель с Форда тоже был в ремонте. Но он пару, я не знаю, где-то 10 или 20 тысяч, я не знаю. Где-то так, 10-20 тысяч он катался. И был маленький стук. Думали, что форсунки, думали, если вкладыш, то долго не катался. Думали, форсунки. Ну, хозяин говорит, хороший стук выйдет наружу, да. Хорошо, вот дошел момент, когда выходил уже практически, можно сказать, наружу. То есть сломался втулка шатуна. Вот так. Стараемся перед сборкой обратно двигателя. Стараемся, чтобы все было в норме. Зазоры, все в допуске, все. Чтобы в дальнейшем человек имел возможность кататься побольше и радовался своей машине. Так что вот так. Ford Transit 2012 года, 2.2 дизель. Думал шатун, но нет, думал вкладыш шатуна, но не вкладыш шатуна, а втулка шатуна дал биение. В прошлом видео я заведел двигатель и показал, как она дает это биение. Хорошего вам дня, спасибо.